Розпочинаємо нашу традиційну післяматчеву прес-конференцію. Сьогодні в преспулі у нас жива легенда українського футболу. Це по-перше і, по-друге, головний тренер «Динамо-2» Євтушенко Вадим Анатолійович. Традиційне запитання. Ваше бачення сьогоднішньої гри, власне, коментар до відповіді. Я досі вважаю, що сьогодні була цікава ігра. Мы против команды, которая стремится выйти в премьер-лигу, выглядели вполне достойно и создали ряд моментов, которые должны были... Мы забили гол, мы могли забить еще несколько голов. Понятно, что после того, как черкасы пропустили гол, они бросили все силы на то, чтобы не сравнять счет. Но, к сожалению, я обычно за судьи не говорю, и, и сейчас как бы ничего не хотелось, но пенальти на первой там, или на второй минуте второго тайма, э, значит, э, ну, я сейчас поговорил со своими игроками обо всех моментах, которые предопределили, в принципе, ис исход игры, э, то мне Черина сказал, что у него, его толкнули в спину, и он вместо того, чтобы выбить мяч, мяч ему на, на, на руку попал. Это, вот. Судья без, без колебаний назначил финальти, не знаю, мы будем смотреть по видео еще. Это второй момент, который я предопределил, это удаление Исраилова. Вот. Боковой судья увидел, что какой-то удар Исраилова в лицо самому высокому игроку Чер, Черкас. Исраилов говорит, что в принципе никакого удара не было. Всяком случае, отрицает какую-то веру с его стороны. Я не могу говорить, но я просто говорю о том, что эти моменты предопределили. До этого у нас был стопроцентный момент, который Пологенко не реализовал. Вот, на на добивании с двух метров не забил гол. Вот. Ну, а потом случилось то, что случилось. К сожалению, мы допустили грубейшие ошибки в передаче. Сначала Цигульник потерял мяч в центре поля, и нам сразу же контратака забила. А в конце Трубочкин, э -э, так сказать, потерял мяч возле чужой штрафной, не добежал в свою позицию. А вот, э -э, мы говорим, из матча в матч, что крайние защитники должны успевать э -э, с центральными защитниками в линию. Казалось бы, что мяч не должен дойти, был до синей губы, и так два метра не добежал, и получили третий гол. То есть ошибки, это говорит о том, что классные команды, которые более опытные команды, они нас наказывают практически в каждом, в каждом матче за вот такие, может быть, еще, ну, не, я не хочу сказать, что это детские ошибки, но мы об этом говорим из мача, матч на просмотрах, Ясняем, но тем не менее ребята э, на поле и продолжали делать эти ошибки я считаю что мы очень хорошо сегодня играли и жалко что нас преследует такой то злой травма удаления травма удаления и все все всю всю весну нас преследует это владимир анатольевич дальше доля динамо 2 интернет Ты, Я не могу ничего ответить, я читаю так же интернет, как и вы. Вот. мне конкретно пока не поступало никаких указаний по этому поводу. Думаю, что в ближайшее время мы услышим. Я, я считаю, что Динамо-2 должно существовать. Это моя принципиальная позиция. Как бы там кто-то так понимал. Я, я еще объясняю. Мы, у нас результаты этой весной хуже, потому что нашу команду просто разобрали. Я уже говорил, что у нас с весны прошлого года у нас 14 игроков Динамо-2 играет, играла, играет в Премьер-лиге. Да, они у нас в Динамо в первую команду перешли. Перешли Гущан, Яремчук, плюс дубль укрепили Болдинков, Очигава, Азадские немножко раньше, которые выиграли молодежное первенство. Они укрепили игроками, готовыми игроками первой лиги укрепили молодежное первенство. А нас как бы разобрали и мы, еще раз говорю, при всем том, мы все равно достойно играли, мы даже лидировали в этом чемпионате несколько туров. Но, но зимой нас добрали. Суарес закончил, забрали Очигаву, забрали Удода в Ю-19 нападающего Черноморцем, у которого был до апреля контракт, не продлили. До, до мая месяца на, на один месяц контракт. И ко всему этому у нас ушли игроки или получили травмы, те на которых я рассчитывал. Тот же Виталий гемега сказал, что он не вернется в, в Гавер. Но в последний момент ушел Майк получил э, травму, колбаса получил травму и у нас выбор стал минимальным. Мы видели, что видим сейчас, что и Майк, колбаса, все-таки это игроки, которые, наверное, нам бы помогли, если бы они играли всю весельную часть чемпионата. Да, ну, давайте про приемы. На початку травня выполнилось 30 лет, с дня Великой Перемоги Динамо Киев в Кубке Кубки. Как команда в нынешнем складе, в 30-летней игре, знаем до президента, был. Ну это было, да, это было не, не празднование, это было почетное награждение, было приятно, что нас вспомнили и наградили орденами. Президент нашел время встретиться и вручить нам орденам. Празднование будет послезавтра, 29 числа. У нас день Киева, 28-29 числа. Здесь приурочили на стадионе Динамо матч шоу, <laughs> не знаю, насколько большие мы шоумены, так сказать, остались. Но в этом будем наша команда, была, естественно, укрепленная еще некоторыми игроками, которые с нами там в дубле играли, потому что уже мы не можем собрать всю команду. Но там будет игра вот с друзьями футбола, где там будут знаменитые известные люди. И чего, там Савик шутит, да, там еще другие. Уже, кстати, в, в воскресенье вы увидите, кто, кто там будет. Поэтому я надеюсь, что люди, которые будут праздновать в городе э, День Киева, найдут возможность заглянуть да, в э, стадион Динамо. И, так сказать, мы вместе, а не нас, а мы их повелестим с воскресеньем это, это, это. в, в этом турнире. зняти цього руху. Спасибо большое. Это моё до Вадима Анатольевича. Хочеться вам подякувати за жваву динамічну гру. и питання відносно шостого номера Кубардія. Він давно киян чи запрошений? Він? Парень, у него украинское гражданство, он воспитанник Динамо, стоит в академии, но ну, у него тоже такая травма. Это, вот то, что я говорю, что нас преследует, у него полом пальца, мизинца на ноге. То есть это как бы не травма, но она не дает ему, естественно, играть, потому что это болевое ощущение. И вот такие травмы. Сегодня вот Трояновский получил ли порвал мышцу колеи. То есть, вот, как-то все время так идет. Дякую, Владимир Анатольевич, за вычеркнувший Спасибо вам, успехов. Будем надеяться, что увеличат количество команд и больше команд первой лиги, тоже, Я считаю, что